Після того, як Славянськ визволили від терористів, необхідно, щоб місто уникло соціальної катастрофи, адже майже місяць тут не було ні води, ні світла. Погано підвозилось продовольство. І сьогодні тисячі людей прийшли для того, щоб отримати гуманітарну допомогу. Людям не вистачає елементарного хліба, води. Крім того, місто необхідно взяти під контроль силовикам, адже, як нам кажуть місцеві, орудують банди мародерів. Багато по місту лежить різних, непідірвавшихся боєприпасів. Крім того, багато замінованих будівель, то мають працювати сапери. А ще тут необхідні лікарі, адже необхідна. Медична допомога місцевим мешканцям. Щойно жінці. Стало дуже погано, вона втратила свідомість і навіть не, нема звідки визвати швидку допомогу. Але місто під контролем українських силовиків і в майбутньому тут все буде нормально. Давайте близько.

Здесь уже были организованы точки раздачи вот, в Восьмолконе. Потому что гуманитарную помощь привозят не только Министерство обороны. Вот. Но здесь до этого времени завозили только хлеб. А -а -а. Поэтому сейчас раздача хлеба там продолжается, а мы уже будем развозить более А что еще планируете сюда привезти? Я думаю, что это далеко не последний гуманитарный конвой. По нашим данным в городе осталось до 40 тысяч людей. И сейчас беженцы из того же Святогорска, я уверен, начнут возвращаться в свои дома. Поэтому до восстановления нормального снабжения города, а нормальное снабжение города будет после назначения суда администрации, временной администрации. И как только временная администрация будет назначаться, это дело одного-двух когда начнется уже функционирование города по обычной схеме. Естественно, первый вопрос, который нужно будет решить, это наладить получение пенсии, наладить, наладить получение материальной помощи, Будем, чтобы у них были деньги, чтобы началась денежная помощь. До этого времени будут возиться продукты питания и вода в те районы, в которых она отсутствует. Саш, на этом самом, там там